Lexus 24-го року за 27 тысяч долларов. Посмотрите. Да, только это Санта-Фе. Ну, посмотри, как он выглядит. Честно, я когда первый раз побачил цей кузов, мне он не понравился. Не, Но сейчас я квадрат смотрю, именно, знаешь, прикольный, знаешь? прикольный, да. В нем есть Чисто выбор. семейное авто, ну посмотри, 27 тысяч Так ты долларов. посмотри, вот эти квадраты, такие Да, фары, да, понял? да. А смотри салончик. Салончик просто песня, блядь. Посмотри. Ну да, очень яркий. Ну Ну, реально да. красивая машина. На раньше закос есть, Да, знаешь? да, Смотри, такая уже приборочка. Ну, блядь, охуенный салон. Посмотри. Вот что лучше взять, Кемрюху или вот эту штуку? Ну, я, естественно, я бы вот эту штуку брал бы. Так ты посмотри, подогревы Ну есть да. даже. Ну,